Και εσύ κοιτάς, ζητάς, ρωτάς, ύστερα λες οι ιστορίες παλιές. Αγάπη μου, την αρχή φοβάμαι. Αγάπη μου, για το τέλος λυπάμαι. Και εσύ μου λες γνωριμίες πολλές, πως ζούσες λες στον παράδεισο ως χτες. Να μ' αγαπάς όπου και να με, να μ' αγαπάς, τη ζωή μου φοβάμαι. Να μ' αγαπάς όπου και να με, να μ' αγαπάς, τη ζωή μου φοβάμαι. Приехали на рыбалочку, Светлый. Сегодня мы большой компанией. У них будет 2 палатки. Вчера поставили уже закидушки. Сейчас поставим палаточку и пойдем проверять, что там за ночь пришло. Первая почти готова. Вот и вторая палаточка выросла. Сегодня будем в 2 палатках сидеть. Народу много. Лена так хочет поймать налима. Хватило аж 3 черпачка. Лена так давно мечтала налима поймать. Сидит в ожидании. Сейчас посмотрим, что там у них. Размотал полностью 7 метров лески. Это маленькая. Что там отверстие? Как бы маленький новинка, он пройдет. Давай, мотай, мотай. Сейчас вытащим 7,5 кг. Блин, Маша, я твою... Сейчас, подожди. О, какой это клевый малыш. Заглотил, по сама не хочу. Не отпустишь. Лена, ну я тебя поздравляю. Не зря ты 3 черпачка притащила. Маленчик. Бьется, нифига. О, что-то бьется. Что, что-то есть, да? Есть, ага. Ну-ка, покажи, что там у нас. Как он, да, как он. О, как у Лены с Сашей. Чипизник. Показывай. Свой улов. О, Тоже малыш. все прям малышня одна идет и заглатывают по самые гланды. Короче, Лена с Сашей у нас сегодня новички на зимней рыбалке. Как говорится, новичкам всегда везет. Ну, У это... них уже- Маша делала нам закидушки. Да, я с любовью сделаем закидушки. Есть. Вот 4-я лунка, и сейчас они вытянут уже 4-го налима. Не, ну я вас поздравляю. Чуточку завидую, но поздравляю. Мы просто до наших лунок еще не дошли. Ну кто там? Господи, Сойдет. маленькая змеюка. Поздравим новичков. Их 5-я закидушка и, по-моему, там 5-й налим. Да, Саша, есть? Да, по-моему, Есть мне пачка кажется, там? если есть, то маленький. Есть, Старшики, наверное, на нерест ушли, а молодежь носится. по-моему, нет? Или мне показалось? Мне О. показалось. Показалось. Грузила. Ну ладно. Раньше времени поздравили, ну ничего. 4 из 5 тоже круто. Взяли телефон с собой? Нет, у Саши. Дима поймал у нас на стук 1-го налимчика. Да. Молодец, поздравляем. Закидухи были пустые, было обидно. Зато 1-й трофей. О, Давай в лунку залази. Лена, на твою удочку пришел налим. О, Да серьезный какой. какой красавчик.
Круто. Эх, сорвалось. А, вот он стульчик, скай. Ну-ка, что тут у тебя? О, прикольно. Уже побольше, да? Ну, чуть побольше. Что, прям пошел налимчик так хорошо. Ну-ка, покажи во весь рост. О, хорошенький. Не Да должен. не должен был, Евгений, Он должен. я снимаю, да он должен, давай Подожди, ты. пусть пойдет, погуляет. Сейчас уйдет. Блин. Жабрами зацепился. Растопырил Какой он плавники. гонку должен пройти. Все, он уже даже не бьет. Все, он уже сам сошел, блядь, идет. Раньше. О, нифига. Красавчики. И вот еще два. Итого 5. Я- И что делаю? Я просто свечу божественным светом. Не, да? Ну, пускай. Не-не-не. Саш, а будь добр, брось мне вот эту дровиню. Я когда подошел, дернул, не было ничего. Ага. Повешал. Думаю, ну пусть. А потом взял чуть-чуть. Ага. Чувствую, начинает поддергивать. И Ага. подождал. Так, ладно, пусть. Ой, это... валяется. Ну давай в прямой эфир покажем красоту. А мы этих... Двигатель, ты что? Димон, тут закидушка под жопой не сядь. Здравствуйте. Ну как ты там? Тепло у вас тут. Холодно у нас там. А Ну мне что, кажется... есть дюжина? Ну вот чай скипятил. Хорошо, тепло. Милая, у меня там... Налимов сколько, признавайся? Налим. Ну все те же, Все те же? 8? без изменений, да. О, А мы там слышали возгласы из палатки почином, да. какие-то. нет, это был рекламный ролик. Вот такой у нас улов сегодня. Это наша кучка. Ага. Это Ленка наша кучка. Пойдем Димину кучку возьмем. Вот. Это Димина кучка. Отличные кучки у нас.